Христос воскресе! Итак, друзья, даже не знаю, с чего начать. Вот, хотел бы вернуться немножко в прошлое. Вот, в связи с чем? Потому что вот сейчас у нас время такое, как бы, с этой болезнью, которую назвать даже не хочу. Вот, и сидим все дома. Так, вот такие дела. Потом, значит, как бы думал, больше про вино ничего снимать, придется вернуться опять к вину. Но для начала хочу вернуться немножко назад, в прошлое, в свое детство. Вот, когда я, например, от 6 до 10 лет, частенько болел, как бы в основном у меня была ангина, горло болело. Значит, хочу вспоминать, чем меня лечили. Потом дойдем до нашего время. Вот и так были мне проблемы с ангиной. Вот. И чем мне лечили там, значит, вокруг шеи там картошку, мелко пропускали через терку, значит, моя мама, на платочек и на шею привязана. Так как не очень помогало, что они еще делали? Там у нас была соседка в моей деревне, там далеко от нас жила. И вот, значит, к этой соседке меня водила как бы частенько, да? И вот, значит, она что делала? Она, значит, пальцем туда в горло засовывала, да, палец. Мои гланды, значит, массировала. То есть таким образом тоже лечили, да? Как все там мало помогало. Вот. И мой дедушка, скажем так вот, когда он видел, что так вот, такие у меня проблемы, сказал, ну-ка дайте ему, сделайте ему вино с перцем. Поэтому, значит, каждый раз, когда я болел, мне дедушка вино с перцем делал, то есть давали, отваривали, давали. И таким образом меня лечили. И вот представьте себе, прошло столько лет, я уже про это и забыл. Вот. Тут эта болезнь у нас, которая сейчас. Вот и что получилось. Вот, допустим, почти месяц назад у меня стало першить в горле. То есть появились такие, небольшие такие, скажем, чувствительные боли. Я, как обычно, что там, аспирин, лимон, чай с лимоном, чай с смородиной. И таким примерно неделю лечился, никак не проходит. Что думаю делать? Стал вспоминать, что меня раньше лечили. Вот я вспомнил. У меня что вино есть, почему не попробовать? Это вино не из винограда, а из слив. Да попробуй, может, вдруг тоже поможет. Вот я, значит, сделал вот такой отвар, сделал из вина с перцем. И вы знаете, ребята, 3 дня мне прошло. Поэтому я не знаю, я не знаю, я не хочу, скажем, всем говорить, что вот делать так, это само, это дело хозяйское. Поэтому сейчас я буду показывать, как это я делаю, и вы имейте в виду. Это просто, скажем, для усиления иммунитета нашего, да, организма. Также для профилактики я советую, если вино у вас есть, значит, делайте таким, скажем, как я буду показывать. Может, немножко там что-то изменить, но в принципе, я покажу, а потом уже вы сами будете там регулировать. Сколько перца, сколько сахара, там все будете сами уже делать. Поэтому я дело советовать, скажем, такой совет дать, дальше решить вам сами. Поэтому, значит, это нужно делать сразу, почувствовать немножко себя, как бы простыли, почувствовать боль в горле, да. Вот я это больше делаю на ангину, да, а там дальше уже, может быть, я чего-то другого. Но я уже не буду говорить, что я ангину проверил, вот то, что я проверил, то и говорю. Поэтому этот способ дедушкина, который, значит, в то время, кто-то, многие, в принципе, этот способ знают, кто-то и забыл, кто-то уже не знает, поэтому это, думаю, многие помогут. Поэтому сейчас, значит, я продолжим наше видео. Вот, сейчас мы включим. Вот у нас такой ковшик. Я почти довел его до кипячения. Вот ковшик такой вот. Желательно, чтобы стеклянная крышка у вас была, ковшик. Закрываем полностью плотно. Вот, и, значит, ждем, когда он пойдет почти до кипения, почти, но не кипит, чтобы не скипел. Сейчас мы берем. Он уже почти у нас дошел. Значит, теперь, сейчас мы поговорим еще немножко, показываю. Значит, аспирин. Чем я лечился, да? Аспирин. Так, на свет немножко дайте там. Аспирин, лимон, смородина. У меня еще проблема с изжогом. Я не могу себе позволить, тут много перца, да? Приходится таблетки вот такие вот принимать. Но таблетка помогает на 2 дня.
И все нормально. Вот если кому нужно будет, мне потом может комментарии могут написать какие. Не буду рекламу делать. Вот, и то, что еще хочу показать. Вот у нас вот вино, вот это, которое вот я уже сваренное. Вот такой цвет принимает она, вот такой цвет. Это она уже с перцем. Видите, немножко такая вот. Не знаю, как камера будет передавать. Вот она такая немножко мутнее, да, этот перцем. Вот, и это вино, которое вот я слил с этой емкости, с этой бутылки. Вот это вино наше. Вот, видно цвет. Такой розовый. Видно, да? Вот, поэтому, значит, литровую. Значит, что мы делаем? Это нашего, скажем, лечебного отвара. Значит, берем литровую. Я вдруг берем, потому что я даю, значит, вот что я делаю. Значит, литровую, значит, литр вина. Вот этот ковшик наливаем. Значит, добавляем. То есть это доводим, например, наполовину нагрели. И мы можем уже добавить перцу. Сейчас будем перец добавлять и покажу сколько. Вот показываю. Вот, значит, в этой ложечке чайной. Видите, она вот прямо по срезу. Не выше, а вот по срезу. Вот на литр. Если мы добавим. Вот так вот добавим. Вот. Размешаем слегка. Размешаем. Вот. Теперь же нужно добавить сахар. Сахар, значит, зависит от того, что у нас за вино. Если у нас полусладкое, значит, сахара меньше. Если у нас сухое вино, значит, сахара больше. Это нужно подбирать практическим путем. Но подбирать вот нужно, как бы, если вы не знаете, нужно не сейчас добавлять сахар, а довести вот сейчас вот до кипячения довести с перцем. Потом, значит, выключить, подождать, пока он остынет, но не до конца. А потом добавляем сахар. Но я добавляю сразу, потому что я уже знаю, сколько мне можно добавлять. Вот на этот литр добавляю 3 ложечки. 3 ложечки вот такие вот полные. Так. Чайной ложки сахара. Если вы не знаете, сколько, значит, нужно это дело. Значит, после того, как перец у вас сядет, перец отдаст силу вину, только тогда нужно сахар добавлять, потому что иначе вы не поймете, сколько вам нужно по вкусу, потом нужно делать. Но я делаю сейчас сразу. Это добавим. Размешал чуть-чуть. Вот можем и так еще размешать. Размешали. Так, размешали. Убрали. Значит, доводим к кипячению. Сейчас можем еще добавить. Так, добавить. Значит, доводим до кипячения, чтобы он не сильно кипел. Доводим до кипячения, выключаем. Так, значит, доводим, выключаем, оставляем. Значит, перец должен свою силу дать вину. Значит, пока вот потом ждем. Вот как если, допустим, вечером делаем, то оставляем на всю ночь, до утра. Значит, утро что делаем? Значит, сливаем, значит, в другой ковшик сливаем. Для того, чтобы перец, который, значит, перец оседает, значит, перец, который сел, значит, мы удаляем, то есть переливаем в другой сосуд, и потом этим делом, то есть это используем в процессе. То есть вот я буду сливать в кружку потом, литровую, перец удалю, потом налью назад этот ковшик налью. Видите, пошел кипеть, все выключаю. Потом этот ковшик у меня стоит здесь постоянно на плите. Вот здесь стоит. Вот, и когда нужно, я разогрел, взял такой, к примеру, меньше полстаканчика горяченького и выпил. Вот не знаю, чтобы обжечь себе надо. Вот горяченьких это желательно, горяченьких, чтобы вот по горлу прошел вот этот перец. Вот с горяченьким. Вот такие дела. Значит, потом вот такой совет от меня. Вот, не знаю, вроде все показал. Если что-то кто-то еще не понял, значит, уходите в комментарии, я еще объясню еще разок. Поэтому, значит, перец для начала оставляем, отдает всю силу, потом перец уже удаляет. Удалять нужно переливать в другой сосуд, потому что он садится на дно. Или же можно потом еще через чего-то там процедить, не знаю. Но лучше не процедить, просто переливать. Если там чуть останется, ничего страшного. Это не помешает. Ну все, на этом заканчиваем.
наше видно сегодня. Поэтому это, я не знаю, будет еще порвем показывать, не буду. Ну вот, пришлось показать. Может, кому-то смогу помочь таким образом, то, что я вот вспоминал с детства. Кстати, про своего деда я вспоминал вторую часть свою, когда вино делал. Поэтому вот такие дела. Все забытое, то есть все хорошее настоящее, это забытое старое, да, как говорят. Вот так. Поэтому давайте на следующий раз на этом заканчиваем.